Всем привет! Заметил такое, что люди часто задают вопрос, что может стучать в передней подвеске. Различные видео у меня на эту тему есть, но такого, так сказать, общего видео по этой теме нету. Чтобы дать человеку ссылку одну, чтобы он взял и смотрел. И искал свою причину стука. Поэтому сегодня сниму видео, я буду называть возможные причины и тут же давать ссылки на мои же видео по диагностике этих причин. Ну, начнем с того, что стучать может тут много чего. Начнем с подшипников передней ступицы. Сразу даю ссылку по диагностике подшипников и говорю вам, что может стучать в ходу и подшипник передней ступицы, если он отпущен, разрегулирован или же уже просится на замену. Второе. Не уходя отсюда, значит, может стучать суппорт. Открученный суппорт. Ссылку опять же даю. Смотрите видео по тому, как может стучать суппорт и как устранять эту причину. Могут стучать шаровые опоры. Верхняя шаровая, нижняя шаровая. Опять же, ссылку даю. Смотрите диагностику шаровых опор. У кого ссылки не видны, ссылки я все оставляю в описании к видео. Смотрите, ищите в описании. Дальше. Могут стучать у нас рулевые наконечники. Наконечники рулевых тяг. Тоже диагностика есть у меня, видео по диагностике. Даю ссылку, переходите по ссылке и смотрите. Может у нас стучать и передний амортизатор. Может стучать сам амортизатор. Может он стучать в месте его крепления. Если отпущен вот этот кронштейн, тут он будет гулять, стучать. Может стучать его сайлентблок нижний. И если он отпущен вверху, открутился, или же, ну что редко бывает, раздолбаны верхние втулки, в том месте он тоже может стучать. Видео по амортизаторам передним пока у меня нету, поэтому тут ищите причину. Если сам амортизатор стучит, то я рекомендую просто исключить его из подвески, то есть снять и аккуратно проехать без него. Только аккуратно. Стабилизатор в разбитых втулках, что в этом месте, в месте крепления его к нижнему рычагу, что в месте крепления к лонжерону. Также может стучать. Диагностика, тоже держите ссылку. Нижние и верхние сайлентблоки. Значит, ссылку даю вам по диагностике и добавлю, что стучать сайлентблоки могут единоразово при трогании, при торможении резком. Дают как бы стук, но можно его сравнить со щелчком. Решается проблема у некоторых это подтяжкой гаек, что верхняя подтяжка болт гайка, что нижняя подтяжка вот этих двух гаек сайлентблоков. Бывает эта проблема проходит, но зачастую встречается такое, как я уже говорил и показывал в одном из видео, прослабленный рычаг или же прослабленный изначально говно качества сайлентблок. Ссылку держите тоже, посмотрите. Еще как вариант, стук в левой передней части дает нам рулевая колонка. Ссылка есть. Как проверить, как отрегулировать, посмотрите. В правой стороне стучит в передке справа маятник. Не знаю, точно рассказывал я в этом видео об этом, о проблеме стука и как устранить ее. Посмотрите видео. В основном лечится заменой маятника на маятник на шарикоподшипниках. Но можно и заменить и втулки. Это уже на любителя. На неровной дороге по кочкам могут у нас стучать, греметь или же звенеть тормозные колодки передние.
Видео тоже у меня есть, где я их меняю и рассказываю об этом. Также создавать звук, похожий на стук, может лопнутая пружина, играя между собой витками, создает типа такого звука. Также может типа такого стучащего, скрипящего звука создавать и лопнутая верхняя чашка под пружиной. Но тут в основном у нас одновременно с этим проседает, пружина проваливается вверх, соответственно какая-то из сторон автомобиля проседает. Поэтому если одновременно у вас просела внезапно какая-то из частей автомобиля, левая или правая, обратите внимание на пружину. Ну, понятно, сняв пружину, уже осмотрите ее вверху посадочное место. Ну вот, в общем-то, стандартные вот такие причины. Из нестандартных причин все остальное это лопание лонжеронов в какой-то части, что может приводить тоже к таким вот непонятным звукам, не то стук, не то скрип. Лопание балки. Сделаю отдельное видео, в каких местах она может лопаться. Ну и все остальное. Открученная защита. Плохо прикрученный брызговик. Это уже не относится к передней подвеске. Даже открученное колесо, отпущенное колесо, которое хочет у вас убежать в дороге, тоже будет стучать и оповещать вам об этом. Поэтому на сегодня все. Переходите по ссылкам. Надеюсь, мои видео вам будут полезны. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи на дорогах, удачи в ремонтах. До следующих видео.